Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Мода с Владанной. Я сегодня в масочке. Маски вошли в нашу жизнь, и мы вынуждены соблюдать масочный режим. В основном это медицинские маски, появилось много бытовых масок, а мои клиенты меня просят: Владанна, придумай какие-нибудь интересные масочки. Ну и я занялась этой темой. И вот сегодня изобретала маску. И вот что у меня получилось. Вот такая оригинальная дизайнерская масочка. Масочка с драпировочкой. Вы видите, она на мне. Я сделала приветствие в этой маске, чтобы вы смогли ее хорошо рассмотреть. Она бионической формы в виде вот такого листика, обтекаемого, естественного по форме лица. В уголочках этого нашего листика расположены аккуратные резиночки. Все прилегает и под подбородком, и в зоне носа. Везде все максимально аккуратно. Драпировка в нужном месте дает объем, как раз в зоне рта. Масочка отходит, чтобы наша помада оставалась на губах. Ну и может быть бусинка, бусинки может и не быть, и цвет может быть любой нашей масочки. Но, как всегда, важна вкусненькая идейка. Поверьте, она такая простая, что как только родилась, процесс пошел, и у меня сразу же, вот что было под рукой, тут же пошло в дело. Первоначально я отталкивалась от медицинской масочки. Я этой масочкой попользовалась, и сейчас хочу извлечь проволочку и резиночки, так как здесь эти детали аккуратненькие, мягенькие. Конечно, можно взять любую другую резинку, но это не будет так красиво, как вот эта резиночка в медицинской масочке. Ну и проволоку можно поискать, но опять же это аккуратненькая, изящная, но в то же время проволочка, которая хорошо держит форму и не вылазит. Вот нет здесь острых концов, которые потом проткнут ткань и вылезут неэстетично и неприглядно. Я видела разные маски. Вы знаете, что я люблю, когда все просто, а также я очень люблю драпировки. И вот как раз в этой масочке это все и объединилось. А также я сразу же спешу всеми своими идеями, находками, модельками с вами делиться. Вот эта идея получилась, и мы сейчас с вами подробно с ней познакомимся, и вы поймете, что максимально просто. Достаточно вот такой квадратик со стороной 27 сантиметров, просто согнуть по диагональке, пришить резиночки, и сейчас на столе вы все со мной увидите и поймете. Пожалуйста. Нам необходима резиночка и проволочка. Для этого я извлекаю из медицинской моей бэушной масочки резиночки, отрезаю и достаю проволочку. Все. Резиночка у меня должна быть с припусками 14 сантиметров. Вот я 14 сантиметров отрезаю и подравниваю вторую резиночку 14 сантиметров. Так, все. Резиночка, проволочка и мой квадрат. Масочка у меня двойная. Поэтому я перегибаю по диагонали, смотрю, вот более блестящая сторона это лицо, а матовая изнанка. Но опять же ткань может быть натуральный шелк или же какие-то натуральные ткани. Драпировка хорошо смотрится в однотонном варианте, поэтому цветочки, горошки я не рекомендую. Может быть с шелковым блеском, с атласным,
Поэтому тут вы уже сами смотрите, какая у вас ткань есть. Выбирайте, конечно, чтобы было натурально, чтобы вам было приятно в этой маске находиться, дышать. Ну, маска, опять же, носит декоративный характер, но без маски никуда не пускают. Мы с вами знаем, в общественных местах необходимо соблюдать масочный режим. Эта масочка ничем не уступает и не хуже, чем медицинская, поэтому мы ее быстро сейчас с вами сделаем. Необходимо вот таким образом расположить. Это будет верх масочки. И вот здесь у меня будет проволочка проходить, а в конце вот сюда мне нужно вшить резиночки. То есть резиночка будет вшиваться изнутри. Мне необходимо ее с одной стороны на сантиметр от края вот здесь прихватить. И с этой стороны резиночка как раз выкладывается четко по диагональке. Вот она в край, в уголочек, вот сюда размещается и здесь перестрачивается. Иду на машинку, прострочила, и что у меня получилось? Вот вы видите, сантиметровый припуск, дала строчку. Потом отмерила по центру, по длине моей проволочки и дала вторую строчку, вот она проходит в самый край. Это будет кулиса, чтобы сюда вставить проволочку, чтобы проволочка была внутри, в припуске, не поверху. У меня вот на всех моих масочках проволочка находится внутри, но нет строчки поверху. То есть очень аккуратно, вот ее не видно, но она там внутри есть. Вот точно так же мы будем и здесь это делать. Так, я прострочила кулисочку. Также я прострочила и эту сторону, застрочила и как раз прихватила вот здесь от уголочка мою резиночку, она внутри, вот ее концы. И с этой стороны вот два кончика моей резиночки, вот они прямо выходят на уголок. И здесь также. И оставила в этой стороне дырочку, чтобы вывернуть мою масочку. Ну и, соответственно, поставила закрепочки, чтобы здесь не разлазилась ткань. Кстати, вот места, где наша резиночка, необходимо тоже раза 3 прострочить по одному месту, так чтобы резиночки потом прослужили вам долго и не выдернулись. Так, нам необходимо вставить проволочку в эту кулисочку, то, что я прострочила. Проволочка без проблем входит. Вот вошла, видите? Все, она на месте, она никуда не денется. Теперь мне надо через эту дырочку все аккуратно вывернуть. Вот я и выворачиваю. Дальше идет сюда проволочка. Вот оно все быстро выходит. Вторая вшитая резиночка. И теперь вот, когда мы вывернули, вам необходимо проверить, достаточно ли вот этой резиночки, или может быть она свободная, может быть ее нужно уменьшить по вашему лицу. Вы берете и к себе прикладываете. Вот вы приложили, и вы увидели, что все плотненько, везде, по ушкам, нигде ничего не отваливается. Вот эта часть, это будет низ. Вот он как раз вот здесь вот соединится со вторым уголочком. А вот это вот соберется в драпировочку. Сейчас следующий шаг. Поехали. Мы сейчас должны все это разгладить так, чтобы были аккуратные края. Я пошла на утюг. Так, пришла с утюга, прогладила мой треугольничек. В этой части у меня в кулисе вставлена проволочка. Все чистенько, аккуратненько. Треугольничек мой максимально простой, потому что вы видите, здесь не нужно никакого построения. Взяли по диагонали, перегнули
мой квадрат. Теперь следующий этап. Вот я на диагонали разметила мою драпировку. Откладываю, делю 36 на 2. У меня получается центр 18. И потом по 4 сантиметра 3 отрезка. То есть в одну сторону 12 и в другую сторону 12 сантиметров. И мелом ставлю меточки. И до края у меня с одной стороны 6 сантиметров осталось и с другой. А далее все очень просто. Мы перегибаем вот между собой и скалываем здесь от уголочка. Вот 6 сантиметров до первых меточек. Мне необходимо сделать строчку. Строчка делается на миллиметр от края. Строчкой соединяются наши 4 слоя. Вот аккуратненько вот эта часть застрачивается. Это будет мой уголочек. И вот как раз наша резиночка. Потом вам нужно по очереди 6 отрезков также соединить. Вот вы начинаете от шва, вот закололи, сострочили. Один отрезочек. Потом дальше последовательно. Вот важно, чтобы это было последовательно. Потом дальше следующий участок. Точно так вот вы сострочили. Это недолго. На машинке все это достаточно быстро. Я начинала строчить от края. И прихожу сюда и назад возвращаюсь задним ходом. Потом снова подхожу, не делаю закрепочку, а сразу назад возвращаюсь. И у меня вот так вот по очереди эти все лепесточки собрались. В принципе, когда мы делаем обычную масочку медицинскую, там тоже нужно сделать 3 складочки с одной стороны и 3 с другой. Так у меня эти все 3 складочки с одной и с другой, они объединились в 6 складочек. Поэтому, в принципе, те же самые процессы, как и при обычной стандартной типовой маске. Ну вот я заколола наш цветочек, драпировочку. И у меня вот уже получается этот лепесточек на булавочках. Вы видите, насколько все красиво. И проволочка. Вот она. Такая красота. Ну и сюда по центру может быть бусинка, а может быть и несколько бусинок, может быть больше. Это уже как вы захотите. Вы видите, как красиво, объемно смотрится наша масочка душевная. Порадовала себя такой милейшей масочкой. Ну, надоели медицинские маски, надоели просто обычные маски бытовые, а хочется чего-то вкусненького, душевного, миленького. Ну и в то же время, чтобы она была удобная, чтобы она нигде не отходила, но в то же время вас украшала. Иду на машинку, все это сейчас сострочу и вам покажу. Так, ну вот моя готовая масочка. Все прострочила аккуратненько. Сразу же утюжком придавила. Наши уголочки выложились в одном направлении по спиральке. Вот последовательно каждую грань я прострочила. Ну и здесь у меня в конце ниточки, все ниточки приходят на конец. Вот застрочен край, выведен, и вы видите, как это смотрится на лице. Вставлена проволочка также аккуратно. Осталась маленькая дырочка, которую без труда вручную мы можем зашить. Также, если кто-то захочет сюда вставить фильтр, можно и фильтр подложить. Вот, пожалуйста, тут как раз 2 слоя, между которыми может быть еще прокладочка. Одним словом,
Вот такая интересная масочка у меня получилась. Ну и, конечно же, в точечку мы можем вставить бусинку, а можем и не вставлять. Все аккуратно, нигде никаких грубостей. Эта драпировка абсолютно не мешает на лице. Я ее не чувствовала, а наоборот, вот как раз отходит от губ и дает возможность, чтобы наша помада не пачкала масочку. Достаточно быстро все это у меня получилось. Вот еще и такая. Вам теперь уже все понятно. И в завершение схема с размерами. Мой квадратик со стороной 25 сантиметров это в чистоте. Плюс 2 сантиметра это 27 с припусками. Вы видите проволочка длиной 9,5 сантиметров. Резинка входит. Резинка в готовом виде 12 сантиметров. Ну, опять же, плюс-минус индивидуально проверяем в зависимости от растяжимости резинки. Вы видели, на каком этапе это нужно обязательно сделать. Ну и диагональный сгиб. Вот я написала сгиб. И мои складочки. 6 складочек. И 6 сантиметров место, которое между собой сшивается. Вот я сейчас изображу А, Б. И вы соединяете вот эти точки между собой. Максимально схема чистая, простая, без заморочек. Но результат вы видели. Поэтому творим дизайнерские масочки от модельера Владанна. Кстати, неплохой может быть купальничек. Но к этому вопросу мы вернемся ближе к лету. Форма чашечки может получиться интересная. А сейчас пишите комментарии, ставьте пальчик вверх и подписываемся на мой креативный канал. Всего вам доброго. Пока-пока.